Всем привет! Вы на канале Волжанин 163, зовут меня Дмитрий. Ну что ж, фидерный сезон подошел к концу, снасти убраны до весны, но фидерная тема на этом канале остается в приоритете. Ну а сегодня я работаю работу, но для вас подготовил сюжет открытия сезона рыбной ловли со льда. Так что приятного просмотра. Так, ну вот, первая цель выполнена. Мы прибыли на точку. Сейчас помог отцу выставить палатку. Сегодня такой морозец, под градусов под 10, и ветерок. Хоть он и южный, но он такой холодный, морозный, зимний. Вот. По старой памяти и при помощи вот такой взрослой игрушки нашли точку, нашли русло. Сегодня мы на водохранилище. И сейчас вот сделал одну лунку. Попробую найти бровочку. Что-то здесь прям вот 6,2. Сейчас попробую найти бровочку, левее правее просверлю и будем закармливать. Погнали. Ледок, кстати, уже такой для открытия даже большой, сантиметров где-то, ну, больше 20, сантиметров 25, наверное, даже. Запозднились, конечно, с открытием, все никак. Тут еще нашел подработку, работа, дела. Ну и наконец-то я на льду. Практик 7, обзор на него есть такой, ну, небольшой, с тестом, с забросами. Там больше все-таки даже снасть тестировалась, а не сам эхолот. Собрал из китайской палки и лески 0,45 снасть для заброса эхолота. Да, вот плохо, конечно, что он сам не подключается. Приходится вручную лезть в настройки. Все это заново постоянно делать. Как соединение теряется, приходится это все заново делать. Ну, давай, ищи. 6 метров. Так, ну ладно. Пойдем на ту лунку посмотрим. Вот, а здесь уже 5,9. 5,9. Даже 5,8. Ну, рыба нас не интересует, рыбу надо закармливать. Нашел небольшую ступенечку. Если в среднем на первой лунке 6,2, потом на второй 6, здесь 5,9. Вот он идет, небольшой выход из русла. Вот здесь рыбка и должна быть какая-нибудь. Не знаю, с такой погодой что-нибудь получится, а может не получится. Но делать нечего, выходные не выбирают, поэтому начинаем кормиться. Все. Замочек потерял чат. Такая кормушечка небольшая. Ух ты, перчаточка полетела. Ветерочек. Лунки замерзают моментально.
Так, перчаточки пока снять. Даже перчаточки у меня сегодня на зимнюю рыбалку. Ой. Ну, как обычно, в первый раз оно все так. А сегодня все-таки открытие, поэтому мне простительно. Прикормочка, это гринфишинг, лещ, плотва зимняя. Что-то хотел я ее сначала увлажнить, чтобы вот этот мутный столб не шел. Там прикормочка лежала четко на дне, но палатку я сегодня не взял, поэтому я думаю, у меня ничего не получится. Она просто замерзнет. При повторном закорме уже ничего не получится. Так, первую кормушечку опустили. Сейчас, наверное, еще одну. Будет достаточно. По идее, можно даже кормить сверху. Ну, единственное, может подойти уклейка. Рыбка может подняться в слой. Поэтому это как бы не особо. Глубина все-таки 6. Что ж, приступаем к самому интересному. Кстати, мормышечки вчера перевязал. Так что все свеженькое, все новенькое. Подмолодил, кивочки подкрасил. Так что все как положено. Что касается мормышки, это бананчик мой любимый, медный, 0,5 грамм. Очень мне понравился. Косит всю рыбу. И окуня, и того же леща, подлещика. Поленился, конечно, брать палатку, но в палатке все равно. Конечно, мороз прижимает, и в палатке уже покомфортнее, но вот сама атмосфера в палатке, конечно, ну не то. Ну, в такой ветерочек, конечно, лучше было бы в палаточке. Соответственно, покомфортней. И мотылька уже спокойно можно положить куда-нибудь в сторону, а не прятать его в куртку. И руки не мерзнут. А сейчас солнышко зайдет. Даже в такие моменты бывают, что можно и куртку снять, спокойно сидеть без всяких теплообменников. Вон даже свечку зажег. Вот тебе и весь теплообменник. Ну что ж, первый заброс. Посмотрим, кто нас тут ждет. Кто-нибудь да ждет, нас тут нет. Ну что, дно есть, нету? Никак дно не найду. Смотри-ка, что. Да, ветерок здорово мешает.
Но ничего с этим не поделаешь. Где дно? В конце концов. Дайте нам дно, покажите нам его. Ага, ну вот и дно. Все, дно есть. Хотел чайку попить, потом покачать. Что-то этот лаврушка меня прям взбудоражила. Плотва навряд ли на такой глубине сейчас. Хотя, в принципе, должна быть. Ух ты, ух ты, ух ты, ух ты, ух ты. Мимо, мимо. Нормально, такая с продолжением поклевочка была. И мимо. Обманула. Вроде нормально так все выкачал. Опа. Что-то даже на окуня похоже. Неужели окушок на такой глубине стоит? Были бы размеры вот этих полосатых разбойников, вот нафиг бы они нужны. Именуемые другими словами матросики. Да, ну ветер жуткий, конечно. У нас сегодня и передавали порывы до 13. Ну и ладно. Ну, даже пока играешь, руки не мерзнут. Хотя все руки уже отмороженные. Ух ты, ух ты. Опа! Хорош подъемчик такой. Приятненький. Ну опять лаврухан, по-моему, идет. О, нет, это сорога, ребята. Это сорога. Лютая сорога. Давай быстрей. Отцепляйся. Ай-яй-яй, что ж ты так зацепилась-то? О, брыщ. Да, ну прикольно. Даже, ладно, пускай мелкая, но прикольно. Первая рыбалка в этом году. Точнее, открытие этого сезона. Так что любая рыба в зачете. Сейчас все-таки закормлю. Еще сверху. Ух ты, ну как буквально пробурил ты ее с полчаса, наверное, назад, а уже вон прям обмерзла. Летом ветер плохо, зимой ветер плохо. Кстати, по осени понравилась мне прикормка, но я брал красную, также лечь плотва от Green Fishing. Нормальная такая. Вообще первый зимний сезон, когда я закармливаю покупной прикормкой, так обычно все свое, панировочные сухари, бисквит, чисто расходники берешь, собираешь в единое целое. Молотую кукурузу еще, пшеночки. В принципе, эта прикормочка работает. Вот, решил попробовать эффект с покупной. Дабы есть излишки. К следующему сезону там уже есть для старта пара коробочек. Ну, а это как раз для холодной воды зимняя попробовать. Ну, без кормушечки закормлю сверху, подсыпал нормально так. В принципе, до дна дойдет. Пробовал камерой. Подводную камеру опускал. Ой, слышно, нет, интересно. С
поддувает камеру, вот эту. Так что я ее не могу далеко выставить. Снега нет, и притопить ее не могу. Прижать. Так вот, опускал подводную камеру и кормил сверху. Ну, и то есть вот эти прям крупицы, там буквально даже не минуту, секунд 30 они уже на дне. А глубина также была, ну чуть больше 5, вот так вот. Так что, в принципе, сверху тоже можно кормить. Единственный эффект, в принципе, такой же эффект. Просто он немножко подольше. Здесь как бы кучу навалил, вот это пятно лежит, и уже ждешь целенаправленно леща. А тут она как столб мути будет идти, и также будет это, ну, уже немножко пошире пятнышко, но все равно пятнышко будет. Ну и рыбка может в слой подняться, конечно. Это вот тоже факт. Да, перчатки у меня, конечно, блатные, но это не для зимней рыбалки, однако. Был подбой. Ну, давай. Да, погода жесть, конечно. Ух ты, блин, профукал. Прям подбил так хорошо. Уже во рту была, можно было подсекать. Ладно, подыграем чуть-чуть от дна. Никак я не освою безмотылку. На безмотылку и рыбка покрупнее, ну и как бы и рыбалка сама поинтересней. Ну, что-то прям никак. Ну, вот подбивает, но это мелочуга подбивает. Оп, ах ты! Была во рту мормышечка, но, возможно, мотылька сбила уже. Ну, сейчас проводочку сделаем. Если не будет ничего, посмотрим. Мелочевочка, видно, что мелочевочка. Даже средняя рыбка, она уже как бы, у нее поклевочка такая ватненькая. Уже как бы понятно. Это вот эти вот, что лавруха, что плотвичка. Вот это. Не наша эта рыба. Так, пересадил мотылька, все-таки сбила на одного, а на второго уже не хочет. Второй такой уже вяленький был. Ветерок, с одной стороны, даже хорошо, хоть и холодно, но надеюсь, что он... Ух ты, какой подъемчик был. Сдует этот мороз и нагонит тучи, нагонит снег. А то сегодня уже 10 декабря, а снега на дворе нету. Главное, в ноябре такие снегопады прошли, и все растаяло. А потом вообще интересно, 2 просто таких ливня, как из ведра, и на следующий день минус 10, и все замерзло. Просто был каток. Прикормочка чем нравится, у нее вот прям вон и кукурузинки прям это крупные такие. То есть фракция достаточно такая крупная. Соответственно, рыбке это нравится. Так, ну я вообще хотел попить чай, но все никак. А ветерок-то усиливается. Так что... Ага, есть настоячку. Но опять небольшой что-то. Оп. Ага, это сорога. Подруга дней моих суровых. Во. Нормально. Нету леща, ну и хрен с ним.
Главное, клюет. Успеем еще за зиму поймать леща. Все-таки зима ушла для меня на второй план. На первом плане остается фидер. Прям заболел я этой темой. Так что зима чисто для поддержания, для выезда на природу. Чтобы рыбку покормить, кого-нибудь изловить, снять зуд и так далее. Мерзнут ручки. Несерьезно. Ух ты, какой подъемчик был. Ну вот опять вот подбой. Подбой, и сразу понятно, что это мелочевочка. Во! Отец дал такую тему, у него в палатке тепло, так что он может и без перчаточек. Вот. Дал мне вот такие варишульки. Вообще огонь. Все, сейчас рыбалка попрет. Главное, чтобы они не улетели. Все-таки при вылаживании рыбы их надо скидывать. Вот. Так что надо это как-то эффективно все делать. Да, ветерок даже играть толком не дает. Вроде тут у меня и рюкзак, и нога. А все равно ветер находит щели и избивает игру. Хотел уже менять лунку, да что это за вихрение какое. Во, лещ. Во. Первый лещ. А вот оно и затишье. Потому что подошел лещик. Хоть и небольшой, но уже в руку по-другому тыкает. Так что посидим тогда еще. Глядишь, может, покрупнее подойдет. Так, случился коллапс неожиданный. Запуталась леска от ветра. Завихрение пошло. И пришлось это все дело откусить. Но перевязывать я явно не буду на таком ветру. Поэтому разложим вторую удочку. Здесь у нас фигурный шарик 0,6, если я не ошибаюсь. Да, 0,6. У него интересная размерная сетка по весу. Это рука замерзла. Это 0,27. Потом идет, если не ошибаюсь, 0,3 или 0,33. И следующий размер уже 0,6. А потом уже 0,8. Это уже крупные. Есть у меня 85-й, один шарик. В принципе, я его здесь пробовал. Рыбка отзывается. Но для меня он как-то все равно выглядит крупновато. Блин, руки замерзли. Мотыля хрен насадишь. Сажу на него 3 сейчас. На 10 грамм он потяжелей. Сейчас посмотрим. Мормышка должна поувереннее уже падать. Ну да, уже так это побыстрее она падает. Пока дно выставлял, прям подъем такой. Вот она, видите, что делает леска. И путанье происходит. Вот он, еще один едовой. Пойдет. Такой уже пойдет.
Опять кто-то обманывает. 2 холостые подряд. Опа. А на игру взял? Ух ты. Давит кто-то. Давит, даже подтравливает. Оп, ага. Пойдет, такой пойдет. Сразу 5-6 я все-таки его подсек. Ну, что-то небольшое. Кто там? Ух ты! Вот он. Хулиган. Оба-на. Хорош поклевочка. Ну и так поддавливает. Кто там? Ух ты, как он. Как он красиво так выходит. Что ты, блин. Вот он за краешек берет. И все. Ну что ж, все на сегодня. Хватит мучиться, мерзнуть. Душу отвел. Сезон открыт. Все, продолжение следует. Снова появился интерес к зимней ловле. Так что то ли еще будет. Ну а на сегодня все. Ни хвоста, ни чешуи. Всем пока.